Ходил в церковь, и даже руководил одну группу в церкви. Да, у меня, меня было 14, и я как группа скаутов, И работали с детьми с 8-9 лет. Ходили по горам, как в фронт, в ходили с молодежью, ходили с маленькими, с маленькими людьми. Начиная с того, что рассказать одну историю. Я хочу, чтобы вы сейчас выбрали, кем хотите быть. Поднимите руку. Будут три варианта. Морковки, яйцо или кофе. Кто хочет быть. Да, она одна женщина, молодая, замуж, не знаю, сколько лет, и начали, начались проблемы. Начались проблемы. И она пошла пожаловаться бабушке своей. Она очень хорошо дружила с ней и, и говорила о своих проблемах, проблемах с мужем. И бабушка, когда поняла, когда поняла ситуацию, но они сидели как женщина, да, начинает, встает и как будто и внучка ходит за ней и рассказывает все свои годы. Бабушка идет в кухню, включает плиту, раз, да? три. И ставила три кастрюли. Раз, два, три, четыре. Бросили две морковки в одну кастрюлю. А, скипели, Бара скипели, да? Бросили две морковки, бросили яйцо, бросили... Кофе, э, настоящий, не его сварили, да? Mm. Настоящий. Mm. Ароматный, хороший. После 20 минут выключает, выключает, выключает. И пока внучка разговаривает, да? Mm. Ну, с ним разговаривать тоже. <laughs> <laughs> И э, подает в тарельке э, внучке. И говорит, смотри, ты видела, что я сделал? Она не сильно уразила мои волосы, но видит. Морковка была твердой. Да. А что сделала вода с морковкой? Ну, она стала мягче. Мягче Яйцо было твердым. Он был, ну если я открываю да? Потом стал твердым. Морковка стала твердым. Яйцо стало твердым. А кофе каким стал? Жорко. Кофе или вода? Вода. Вода. Яйцо, вода не изменилась. Да? От яйца вода не изменилась. От морковки вода не изменилась. От кофе. Кофе. кофе изменился и вода изменилась. Да? И бабушка закончена. И говорит. Жизнь как вода. Жизнь дает тебе некоторые проблемы, некоторые испытания. И когда тебе надо, когда есть люди, которые становятся были очень хорошие, да? добрых качеств, добродетельные люди, и со временем, со испытаниями, за то, что не умеют, да? как разбираться, они становятся белыми слабы, напугаются трудности спрячутся. Другие люди, они очень э, нежны, да, и получается наоборот. Они становятся твердыми. Есть люди, как кофе, которые влияют на всех. Которые ароматные, которые приятны, которые дадут какой-то комфорт другим людям. Я когда читал вчера об этом, я вспоминал о том, что говорил Иисус Христос. Вы соль земли. Если соль потеряет вкус, ничего. Почему я говорил о книгах? Потому что сейчас, как священник, эм, с первых лет, ну, no, 7 лет в семинаре, 7 лет в семинаре мне показали, что недостаточно, что я изучаю. Да? Как семинарист. У нас есть разные предметы, очень много. И всегда изучаешь греху. Потому что времени нет. Экзамен, если экзамен, он не ждет. Не то, что ты изучаешь, аккуратно да, вникаешь. Нет, надо сдавать и все. И в семинаре то же самое. И мне всегда... Э -э Осталось это вкус, что мне не достает э, формации. Когда приехал на миссию 2004 года, я начал в 5 часов. На самом деле это было раньше. Что будет читать? Что будет формацию есть. Со временем я читал ну, нормальные книги, но со временем я э, душамбель уже встретился с протестантами, и э, в Казани встретился с протестантами. Одно дело встречаться с ними в Аргентине, где католики большинство. Протестанты – это протестанты. Другое дело – встречаться с ними в Кушанбе. Протестанты – это христиане. С православными у нас не было никакого контакта, и поэтому с ними я не, не мог общаться. Уже в Казани, да, но в Душанбе нет. И к моему удивлению да, от этих протестантов приходили люди к нам. Хотели принять католичество. Почему? Потому что протестанты, да, скажи о них, что хочешь. Но них изучают Библию когда они взяли Библию в, в руках, эти протестанты, да? взяли Библию в, в руках и начали молиться с Библией в руках, на руках. И по мере того, как они изучали это, этому учить их пастер, они начали понять, что то, что говорит пастер, не совсем так. Если Иисус говорит, я если вы не едите мою плоть и не пьете мою кровь, не будете иметь жизнь в себе. Он говорит это. И не говорит то, что как будто да, и в это будет. это аргумент я слышал два раза в Казани, извиняюсь, в Шамбе, и один раз в Казани. И тогда одновременно... У нас была наука у одного ученого нашего священника, отца мне кажется, есть мини, которые привели нас. И он нам говорил, ну, среди других вещей, что святая жизнь святости начинается с контакта, да, с таинствами, но особенно тоже с контакта со священным Писанием. Почему? Потому что в Евхаристии да? мы можем общаться с Иисусом Христом. Он дает укрепляющую свою силу. Да? Но эта сила иногда не доходит, я так понял, да, это мою интерпретацию с того, что сказал Отец. Это не сказал. Да? Как бы сила эта не, не доходит до мозгов. В принципе, да, укрепляет тоже, да, чтобы я мог быть более устойчивым и изучением. Хорошо? Но когда я читаю Библию, мне говорит Бог. Если я хочу его слушать. Например, очень часто, если я сейчас спрашиваю, не буду спрашивать. Если вы читали Евангелие, скорее всего, а, я его уже читал. Да? Такой ответ я уже получил несколько раз. Я уже читал, значит, ты вообще не читал. Потому что, например, мы священники. А здесь супруг уже, по-моему, 13 4 дней, 13 лет будет скоро. Взяли сюда. Четверг. Кстати, я здесь. А нет, я помню. Каждый день практически, когда должны проповедовать, берем Евангелие дня, и мы, как бы, жизнь нас оставила, обратим внимание на то, что мы читаем, что вы не сказали каждого то же самое, да? а то скучно. И нам, и вам. Да? Да? И оказывается, что, что с тех пор, как я начал так, всегда как бы находишь новые... Как тот, который смотрит картину и находит новые детали каждый раз Хорошо, я только говорил об одной книге Самая важная книга да? И вы, мне кажется, что несмотря на, на ваши занятия Несмотря на то, что, что у вас может быть как работа да, Многие из вас наверняка работают и учатся да, живут далеко, условия там, где вы живете, не Но сегодня у нас есть возможности, например, это планшет, телефон, есть аппликация, как, как приложение? Приложение, да. И библейский, да? большинство из них, к сожалению, они протестантские, Но это не значит, что вы являетесь да. Что предлагают? Просто берите постепенно, хотя бы один раз в день, один раз в день, да? Евангелие. Да? Какой, какой план, чтобы читать Библию? Надо, надо, надо начинать с Евангелия, с, с Нового Завета. Почему? Потому что Новый Завет э, освящает Ветхий Завет. Когда вы прочитаете и более-менее поймете, да, глубоко да, углубляетесь в Новый Совет, потом идете в Ветхий Совет, который говорит о Иисусе Христе. Содержится да, новость о Иисусе Христе в Ветхом Совете. Постепенно, начиная каждый раз молиться со Священным Писанием, вы будете намного более крепче, да? если будете еще участвовать в Танцах, Да? У вас будут возникать вопросы Вы поймите ответы вы станете, вы станете профессиональными Но потом... Например, я стал священником Я поднялся с поля У нас обряд такой да? лежишь, лежишь на полу ну, И ты поднимаешься Уже священник Я пробовал такой же Я не стал ни, ни умнее, ни чего и, и когда вы станете теми профессионалами, которые вы хотите стать, да, вы даже не что вы получите этот диплом, вернетесь домой, и вам придется вернуться к книгам, да, чтобы изучать то, что не успели, и то, что не, не вспомнили прекрасно. Но одно, вы не берете молодость, время, которое у вас есть сейчас. Если вы сейчас не получите то образование, которое вам нужно для жизни, от Иисуса Христа, который создал вас для того, чтобы вы жили здесь, и потом, после смерти, не умер вечно, потом не будет времени. Когда? Когда у вас будут дети, когда у вас будут дела. Когда? Сейчас более-менее можете сказать, пойду на риску, пойду в церковь, пойду, э, не знаю, ну, смотрю там ВКонтакте или там Фейсбук, что там написано. А потом, когда ребенок будет всю ночь плакать и так далее, да? и памперсы менять и так далее, все увидишь телефон и выключаешь, будешь спать так И не для Библии никакого дела, и для, да? Поэтому, э, вспоминать то, что святой Иероним говорили так, или не помню, какой-то святой отец церкви из первых веков говорит так, когда ты молишься, ты говоришь Богу, когда ты читаешь Библию, Он тебе говорит. Как, как можно читать это? Священное Писание, я уже сказал порядок Времени, да? Начинаем снова С нового завета Да? С Евангелия, потом День Апостола Послание Святых Апостолов, да? Потом идем В Ветхий Совет Можете начинать, например Очень красиво, да? Книги Псалм. Да? Псал... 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 Там говорит о жизни там говорит о жизни. Или, например, Экклесиастес, мук премурации Соломонова, да, эти книги очень-очень красивые. Как раз иногда будет так, что вы скажете, но это написано для меня. Здесь тот ответ, который мне не надо. Или как раз состояние моей души, моей души сейчас. Возможно и так. Да? Не удивляйтесь. Итак, Бог как раз хочет. И потом, как 15? 15 минут, да? Открою Библию, сижу дома, да? Можно чайком, да? Потом со временем бросите чай, увидите, Потому что поймете, поймете что Вы перед Богом Когда Вы войдете, ну, здесь параллельно не Войдете в храм, да? Здравствуйте! Почему? Потому что там есть Иисус Христос, да? Когда Вы будете открыть Библию и увидите чай, скорее всего, вы будете убрать все со стороны да? и поставите да? Тогда откройте, и вы сразу поймете, что должны поставить себя в присутствии Бога. Бог со мной сидит. Да? Открывайте и просите у Него, который с вами, да? просите свет, что вы чтобы Что вы понять? Чтобы понять. И потом начинаете читать медленно, значит, можете громким голосом, да? просто читать и произносить эти слова. С тем, чтобы не отвлекаться. Чтобы не отвлекаться. Произносить слова и стараться себе представить ситуацию. То, что происходит сейчас. Здесь. Как Иисус был одет. Как он умеет или как он сердился, ну иногда Иисус взял а? и начал. или как были, ну, все, таким образом, что вы там не только э, разум работали, но еще воображение. Еще есть по возможности все мои чувства. Таким образом, что я вошел. Ситуацию, как будто я или один из апостолов, или один из фарисеев, или один из, не да? знаю, и, и после того, что вы прочитали короткую, да, короткие стихи, или собойте, закрывайте, да, и у вас есть два, две возможности. Можете взять э, ручку и тетрад и комментировать, что вам говорит это, что вам говорит, можете вспоминать какую-то проповедь отцов, то, что он говорил об этом, да? и потом, что вам говорит. Да? Вначале может быть не получится, не разочаровайтесь, да? не надо унывать, не надо упасть в уме. но потом уже, наверняка, будут очень хорошие вещи для себя, да, для жизни. И в конце обязательно, по, по возможности, какое-то намерение для вас, для своей жизни, взято из этого триггера. Да? Какое-то намерение. Например, э, Иисус шел, пришел э, прокаженный, пал к ногам Иисуса Христа и сказал, если хочешь, можешь меня очистить. И тогда я думаю о своих грехах, ну, отец Сафрон или отцы, которые, вы знаете, когда-то сравнивали, да, это мы все, это как первая проповедь наша, что грех это проказ души, да? Тогда я сам в течение дня, до следующего раза, когда буду читать Сваги и размышлять над ним, время от времени еду куда-то готовлю дома или что-нибудь, и просто повторяться эти слова. Если хочешь, можешь меня очистить. Молитву, прощение Бога. Это называется лекция Ревина. Это практика, которая в церкви уже очень-очень давно. И очень плодотворна. Поэтому это 15 минут, 20 минут очень благотворно, когда еще, например, если собираются, кто-то ведет, да, и каждый начинает сказать, что ему говорить. Или, или просто я, как священник, как один этих кружки, я заставляю сказать хотел бы то, что слышал. Да? потому что сперва иногда стесняются. Но можно и делать один дом, <coughs> сам дом. Хорошо. Если не знаю если есть вопросы, я